Добрый вечер, дамы и господа. Это проект «Полевая кухня» на телеканале «Диалоги о рыбалке». Сегодня прошел удачный рыболовецкий день очередной. Мы находимся в Монголии, на берегу реки Эдер. Не беда, что проголодались, я скажу вам, потому что вместе с нами Николай Владиславович, который мастер ложки, вилки и ножа. И поварешки. И поварешки, да. Коль, привет еще раз. Привет. Что будем сегодня готовить? Чахахбили по-монгольски. Чахахбили по-монгольски. Да, Вообще, в Монголии по-монгольски. Вообще чахахбили это чье национальное блюдо? Грузия. Грузинское национальное блюдо готовим в Монголии. Что нам для этого потребуется? Поварешка. Поварешка. Да. Вода. Вода. Соленая. Курица. 2 штуки. Солей. 2. Да, 2. Как мы любим. Да. 3-4 моркови, лук. Тоже 3-4. 3. 4 моркови. 3, да, 3. Для снеговика самое то размер, мне кажется. Отлично. Да. Ну и на гарнир будет крупа гречневая у нас. Алтайская, надеюсь. Алтайская, как обычно. Зажжем плиту. Зажжем вообще, Николай, давай, зажжем по Зажжем. полной, да. Какие длинные охотничьи спички у тебя. Ну, в нашем случае это рыболовецкие спички. Слушай, вы знаешь, есть такое выражение наготовить, как на Маладину свадьбу, да? Ну, примерно так и будет. Это вот для тысячи людей, которые могут прийти и ответ блюда. Вот у тебя в твоей практике повара, какое было максимальное количество гостей, которых тебе приходилось накормить? Около 200. 200 человек, и сколько нужно пахать для того, чтобы 200 человек накормить? Не покладая рук. 2 дня без сна и отдыха. Со сном. Как без него. Сколько льем воды? Я вот не умею варить гречку абсолютно. У меня всегда получается как Мишкина каша. Помните, такой был рассказ, по-моему, у Носова Николая? Там у меня все пригорает. Там, я горшочек, мол, не вари. Вот. И поэтому в пакетиках предпочитаю гречку, а здесь человек вот варит у нас. Ложечку соли. Да, по вкусу. По вкусу. Да? А что это за волшебный пакетик тут у тебя? А это секретная приправа. Какая-то, наверное, куркума. А теперь, наверное, приступим, собственно, к чахахбили. Можно не мешать. Хорошо. Цыплята бройлеры. Давай. Именно цыплята, а не куры. Потому что, так вкуснее. да? Конечно. Любишь помоложе. Да. Вот, кстати, прикольно, когда ты едешь в большой поход, вот мы сейчас кольцо делаем около 6000 километров. И у нас есть с собой холодильник в автомобиле. Представляете, как это замечательно, когда у тебя всегда есть мясо холодное, свежее. Можно даже пельмени возить с собой. И практика такая была, когда мы в пустыне лепили пельмени, это было очень вкусно. Говорят, вообще, для того, чтобы ты был здоровый, веселый, бодрый человек, ты должен употреблять больше продуктов именно тех, которые на твоей местности производятся или там выросли, да, они там у тебя огурцы, помидоры, яблоки. Я так понимаю, вот этого цыпленка твоего для чахахбили мы сейчас будем в котел закидывать Нет. и варить. А чего? Кстати говоря, да, в котел. Сковороды у нас сейчас нет. А так бы в сковороду? Конечно. Ну и в принципе объем большой. Кстати, надо будет сейчас потереть морковь. Это я потру обязательно. Я что языком потереть, что морковь потереть, это мне завсегда прекрасно и приятно. Ты мне скажи, вот ты к рыбалке имеешь какое-то вообще отношение или нет? Да, я на ней присутствую. Просто присутствуешь, смотришь, да? А на какой терке, кстати? А на крупной. На крупной терке. То есть, а сам ты не рыбак. Там морковка замечательная. За такой морковкой и заяц не прочь бы побегать. Порежем лук. Порежем лук. Слушай, я никогда не могу пройти мимо морковки, даже когда мне просто потереть никуда. А еще помнишь, в детстве всегда было такое развлекалово. Я не знаю, ты родом из Барнаула, я так понимаю? Да. Я родом из Рубцовска. Маленький такой городок. И там родители у меня в частном доме живут. И всегда нужно было в ноябре Солить капусту? квасить капусту, конечно. Кочерышка — это было главное лакомство детей конца 80-х, начала 90-х, к коим я отношусь. Я-то думал, мы варить будем в этом котле, мы не а мы будем как плов, типа, да, делать? Тушить. Мы будем тушить, это значит налить масло, накидать туда нашу курицу и вот это вот все там. Да. Дождемся испарения воды. Давай дождемся испарения воды и затмения солнца, да. конечно. Я не знаю про чахахбили ни одной песни.
Выдумаем. Мы готовим... Да, грузинская же, да? Чахохбили. Да, грузинская же кухня. Мы наготовим чехахбили, маслица в котел налили, курицу туда скидали, эй, Николай, где нацвали, покрошили мы лучок, получилось ништячок, и душлаг у нас же есть. С Николаем готовить нам честь. Посолили мы по вкусу, будет очень-очень вкусно. И секретная приправа. И секретная приправа. Удался чехахбили на славу, ай, гречка закипай, чехахбили подходи. Будем Не нацвали. отвлекаемся. Работаем. Хорошо, ладно. Продолжаем. Я хотел там Люди генацвали голодные. наливай, я хотел дальше. Ну, не хочешь, как хочешь, ладно. Выстилаем дно нашего казана. Морковью. Морковочкой, да. Коль, а тебе никогда не казалось, что в этих кулинарных программах во всех очень слишком быстро прям как-то идет время? И там, у нас 20 минут, и так тын-дын-дын-дын, и о, морковочка-то у нас Умеют. уже и готова, Он да. умеет. Чудеса телевидения. Что делаем дальше? Вводим лук. Аккуратными движениями рук Конечно, Николай конечно. вводит лук, и лук превращается лук. Практически в чехохбили. Лук превращается практически в чехахбили. Если бы я такой вот нетерпеливый парень готовил чехахбили, я бы только закинул лук, я бы сразу и курицу туда раз и закинул. Не надо. Почему? Дать немножко все-таки поджариться. А может быть приправа какой-нибудь или соль по вкусу? В Перец? последнюю очередь. Все, ждем. Курица. Чё, 25 минут прошло. Все, сразу, да? Окей, давай, погнали. Так, я хочу, подожди, добавить тоже курицу. Дай мне. Пожалуйста. Можно перевернуть. А можно ножку? Нет? Ножку можно. Нет, это не ножка была. Можно перевернуть вот так. Опля. Окей. А лук, нарубленные бройлеры, морковочка и подсолнечное масло. Все, я перемешал, Коль. Все, пусть стоит, тушится. Правда, Мы же попал, не да? суп готовим. Не из топора. суп? Нет, И из не то- кашу. А есть топор, кстати, у нас. Если что, можно и сварить. Да. Шло время, курица варилась, солнце садилось. Потьма, смотри, Вижу. сумерки. Что у нас здесь? Волшебная Ой, гречка волшебная готова. уже готова, да. Можно попробовать Рассыпчатая. гречку, не? Покорми меня с ложки. Пошутил, дай. Пожалуйста. Шутил, ну пошутил. Было и было, да. Как греча. Борцовская каша, кстати говоря, вкусно. Да, дальше что делаем? Так, курица у нас практически готова. Добавим легкий штрих. Добавим томатную пасту. И, собственно, секретный ингредиент. О, Господи. Я от твоей гречки потерял дар речи. Секретные ингредиенты — это мое любимое. А приправы для шашлыка? Нет? Немного добавим. Немного добавим все. Немного добавим. Потому что без ГМО. Хватит столько только. Еще? Вот так вот с пол горсточки. Отлично. Да. Отлично. Добавляем. Перемешиваем, да. Щепотку соли. Надо По вкусу. все-таки, надо По все-таки вкусу. еще, да? По вкусу добавим. Соль у нас тоже полезная, очень иодированная. Еще один секретный Вот этот ингредиент. мой любимый пакетик, конечно же. Да. В воздухе витает запах секретного ингредиента. Это что-то с чем? Как? Слушай, хорошо пахнет, очень Хорошо. здорово, да. Перемешиваем. Неплохо. Неплохо, очень Неплохо. хорошо, да. Можно ли? Любишь себя, да, Коль? Не Ну без так, этого, не не без без этого, согласен. Хорошо себя любить. Ром, не облизывайся. Это прекрасно. Это прекрасно. Ты понимаешь? Спасибо. Да. Вроде бы все просто, но на самом деле пальчики облизываю. Этим я займусь, но уже за кадром. А вам, дорогие друзья, я советую не переключаться и следить за нами в оба, потому что это проект «Полевая кухня» на телеканале «Диалоги о рыбалке». Увидимся. Пока.